В нашем теле живут четыре стихии, ну, как присутствуют. Вода, огонь, воздух и земля. Ну и пятый элемент это дух. И все они отвечают за психоэмоциональное состояние, в каком мы находимся. Точно так же продукты можно отнести и разделить на вот эти вот стихии. В какой стихии, какой продукт относится. Например, если говорить о воде, психоэмоциональное состояние вода что это такое? Это эмоции, чувства. То есть, когда у нас очень много воды, мы становимся гибкими, прогибаемся. Когда у нас мало воды, мы становимся ригидными, и нам очень сложно переориентироваться и вообще понять, что происходит. Если говорить о продуктах, это вода. То есть надо пить воду. И так как вода это еще отношение, то нужно сокращать количество вот этой вот не еды. То есть этих всех продуктов, которые содержат кучу всяких вот этих красителей и химикатов. Это чтобы, но могу сказать одно, что когда начинает вливаться новая вода вторая болото, вот эта вот гадость может начать подниматься наружу. И с этим встретиться иногда не очень приятно. Поэтому к этому нужно быть готовым. Если говорить об огне, огонь это страсть, энергия. И продукты, которые содержат огонь, если не хватает огня, да, вот человеку не хватает энергии, вот у него тоже такое астеническое состояние. То есть когда много огня, мы себя выжигаем. Если у нас мало огня, то мы вялые, нам ничего не хочется. Продукты, которые соответствуют стихии огня, это специи, это острая пища, которая дает эту энергию. Но тоже нужно быть очень аккуратным. Потому что если говорить таким языком, если у нас много воздуха, а воздух это наши мыслительные процессы. И чтобы наши мыслительные процессы были здоровы, и мы могли вообще мыслить и понимать, что происходит, то это наш кишечник. Это наши все вот эти вот бактерии, которые находятся в кишечнике. И если, например, много мыслительной деятельности воздуха и много энергии огня, воздух раздувает огонь, и человек может себя действительно сжигать изнутри. Кстати, что-то может появляться? Может появляться сухость кожи, определенные высыпания. То есть тут и кишечник, и огонь. То есть это все вот эти бифитобактерии, кушать, йогурты, но это, естественно, лучше делать самим. Психоэмоционально воздух – это, если у нас очень много воздуха, мы фантазируем, летаем, и вообще взлетно-беспосадочные достаточно. Если у нас мало воздуха, то это как бы искры божьей нет. То есть, ну, мы не, мы не мечтаем, не фантазируем, то есть мы вообще такие, ну, как бы закрыты, и может формироваться такая не очень хорошая психическая реальность. Ну, как не то, что хорошая, а такая немножко мрачноватая. И что такое Земля? Земля это психоэмоциональное состояние, то есть когда мы опять-таки, если очень много земли, мы вросли в землю и все. И опять-таки нам ничего не хочется. Если Земля отсутствует, это тоже заземленность, то мы где-то тоже витаем в облака. Когда в норме это способность остановиться, посмотреть по сторонам, отдохнуть, успокоить свой огонь, может подумать о том, что может хочется воды, воздуха. Посмотреть по сторонам, и земля это наши деньги. И умение зарабатывать, потому что когда ты стоишь твердо двумя ногами на земле, ты можешь куда-то двигаться и идти вперед. И продукты, которые поддерживают эту стихию, это вот холодец, это вываренные вот эти вот суставы, это жиры. Наша заземленность – это наши жиры. И очень большая ошибка, когда люди не едят жиры, потому что они считают, что от них поправляются. Никоим образом. Сало – замечательный продукт. Чтобы гармонизировать эти стихии, то есть нужно сначала начать кушать так как я говорила, находиться в контакте со своими потребностями. А потом посмотрите, чего не хватает, чего хочется. Если вам хочется, например, острова, и вы будете, ваша голова будет включаться, говорит, не-не-не, ну что, это же острое нельзя, куда же утром острое. Или вот это вот утром надо съесть только бутерброд с колбаской, а, днем больше. Но если вы встали утром, вам захотелось, захотелось пожарить себе стейк с овощами, это абсолютно нормально. Это прослушать свои потребности. И когда вы понимаете, что происходит, вы можете гармонизировать эти состояния и отслеживать, чего вам не хватает в данный момент. Если отношения или отношения застоялись, это болото, влейте новую воду. Если вам не хватает энергии, то сделайте первый шаг и съешьте что-нибудь остренькое. Чи можно почему на этом это будет замовлено недостаточной насыщенностью життя? То есть эмоционально радостных октябрьев у меня больше нет. она идет за шоколадками. Да, действительно, когда мы не можем встречаться со своими эмоциями, но ну это тоже мы заедаем их. И в лучшем случае откладываются в жир. В худшем, конечно, это может быть психосоматика и различные проблемы со здоровьем. Но вопрос в том, что иногда действительно нам не хватает в жизни удовольствия. Единственное удовольствие – это, извините, пожрать. Сесть и заесть. Пойти покушать – и мне хорошо. Пойти покушать – и мне хорошо. В этом случае, да, опять-таки, в контексте истории нашей героини, можно предложить ей э, начать смотреть по сторонам, что в ее жизни приносило ей удовольствие раньше, что она любит, какие фильмы она любит смотреть, куда она любит ездить на природу, заняться чем-то и получать удовольствие, начинать от чего-то другого. И это называется большая еда. Это то, что как накормить свое тело не только продуктами, а как накормить его эмоциями, телесными упражнениями получением удовольствия. Потому что еда – это не единственное удовольствие в нашей жизни. Что для нас занятость? Она же все-таки помогает забыть про такие невротичные аппетиты. То есть, если мы чем-то захоплены, мы отдаемся этому захоплению. И мы не помним вообще, мы снидали, обидали и выживаем при этом. А зачем мы далеко ходить? Если вспомните о том, что когда мы влюбляемся, мы хотим есть? Нет. Потому что мы питаемся эмоциями. Потому что мы любим, у нас много радости, да, может быть, конечно, и грусть, и немножко страшно, но мы питаемся эмоциями, мы с этим встречаемся. И такое бывает. И говорить о том, что э, люди, которые могут вход, ну, как бы читать молитвы, входят в медитативное состояние, они в контакте с, более с чем-то высшим. И они очень скромно едят. и Немного. То есть вопрос в том, что это такая своеобразная переориентация. Посмотрите вокруг. Що є вокруг вас прекрасно, що ви можете взяти для себя. И любить себя в первую очередь. Потому что, когда мы ми себе любимо, это, это очень важно. Мій син 5 років. Дуже погано їсть. Я знаю, що повинен їсти тричі на день. А він тільки цукерки їсть та печиво. Від нормальної їжі відмовляється. Що робити, як заставити? Марина Мирефа радітелі. Сами приучают детей к конфеткам и печенькам. Родители, бабушки, это все понятно. И, естественно, вы не сможете у него это отобрать сейчас и лишить его всего, ну, всего, всех этих продуктов. Но можно для начала сократить количество конфеток и печенья дома. И может быть где-то, чтобы это было не так доступно, чтобы ребенок не мог сам залезть и это взять. Если этого будет меньше дома, то, естественно, если он будет даже приходить к друзьям в гости, он все равно будет этого меньше употреблять. Кто сказал, что нужно кушать три раза в день? Где это написано? Что ребенок должен есть три раза в день. Ребенок, ребенок пока маленький, он в контакте со своими потребностями. Он сам знает, когда ему хочется кушать, а когда не хочется кушать. И таким образом, кормя его тогда, когда хочется вам его кормить, он теряет опять-таки контакт со своими потребностями. И ему потом очень сложно будет понять, что ему нужно. И если он не хочет есть, не кормите его. Дайте ему возможность, пусть он проголодается. И кормите его тогда, когда он голодный. Тем более сейчас лето, жарко. И еще хочется сказать одно, что иногда можно еще обратить внимание на то, что происходит в семье. Потому что когда дети перестают есть, это начинаются истерики, на это может быть влиять отношения между родителями. Дети иногда не едят из-за этого. Я просто не знаю, какая там история, но можно просто посмотреть. Дуже комплексую через фигуру, тому живу в постоянном напряжении, рахую калории и п'ю за Не могу расслабиться и жить. Виктория. Считать калории это очень хорошо. Можно потренироваться, я же в математике, математики, посчитать. Это все, конечно, наверное, интересно, но достаточно скучно становится. Когда мы считаем калории, мы не получаем удовольствия от еды. То есть мы ну, вынуждаем себя сидеть на этих строгих диетах все, а где же удовольствие от жизни? То есть если удовольствия нет еще и параллельно, то мы лишаем себе действительно еще удовольствия покушать. И вот надо это есть, надо это есть. Диета – это хорошо, может быть. Есть разные диеты. Но вопрос в том, что если мы научаемся слушать себя свои потребности, то, может быть, нам захотеться месяц посидеть просто на овощах и на рыбе. И это круто. Возьмите, посидите и поешьте. Во-первых, мы начинаем много меньше есть. Во-вторых, когда мы едем медленно и пережевываем, и получаем удовольствие, и вы чувствуете, когда вы уже наелись, положите вилку. Подождите чуть-чуть, попробуйте, хотите вы еще кушать или нет. И вот этот еще момент, который заложен с детства, нужно доедать и все, и нельзя выкидывать. И есть люди достаточно взрослые, которые доедают до сих пор и говорят о том, что в нашей семье было это не принято, хотя еды хватает, но они ее не выкидывают, они все это доедают. Опять-таки, тоже не слушают свои потребности. Поэтому попробовать просто кушать то, что нравится. Понятно? Я не говорю, да, естественно, если хочется похудеть, это и вообще, в принципе, большое количество углеводов, оно никому не надо. То есть сократить прием ну, как бы, в пище хлеб, опять-таки, тоже картофель, рис, потому рис в рисе много сахара. Попытаться просто кушать больше натуральной пищи. Мне кажется, что у меня независимость от еды. Ніщо мене більше так не тішить, як смачно поїсти. Помітила, що починаю багато готувати та їсти, коли ні з ким не зустрічаюсь. Наліплю собі пальмані вгору і сама дивлюся фільми. Потім проблеми з фігурою і вже себе ненавиджу без підпису. З моєї точки ріні, це просто Другі удовольствия це, дійсно, інших удовольстві. Других удовольстві, от, це як раз про те, що крім як поїсти, мені більше нічого задоволення не приносить. А ви спробуйте отримати удовольствие чогось іншого. Вспомните, что вам нравилось. Посмотрите, что бы вы сейчас хотели. Потому что на самом-то деле жизнь прекрасна, и в ней есть очень много интересных вещей. И я уверена, что героиня, которая задала этот вопрос, она, безусловно, в ее жизни присутствует. Просто мы иногда этого не видим. Посмотрите по сторонам. Попробуйте сходить куда-то, встретиться с подругами. Ээ, ничего не деланье. Ну, это, это вот сидеть, ничего не делать, это не выход. Все так и будет продолжаться. Нужно сделать первый шаг. Первый шаг к изменениям. Если вы хотите что-то изменить в своей жизни, изменения сами по себе не придут. Сделайте первый шаг. Попробуйте это сделать. Я уверена, что все получится. Потому что если вы не попробуете, вы не узнаете, получилось у вас или нет. И опять-таки тут же можно тоже сказать, что вы заедаете? Какие состояния, какие эмоции. Попробуйте эти пельмешки поесть медленно. Да, с удовольствием, но не с телевизором, а в контакте со своей тарелкой, со своей порцией. Попробуйте, есть один, пережуйте, получите удовольствие. Второй, третий, тем более, я так понимаю, что пельмешки очень, очень любимое блюдо. Посмотрите, сколько вы съедите, когда вы будете есть медленно. Я уверена, что ваша порция сократится. Потому что, когда мы закидываемся, мы не отслеживаем э, то количество еды, которое мы можем в себя ну, употребить. Нічого нового в основі як завжди любов до себе. А любити себе це слухати свій організм, любити себе це приймати своє тіло і нарешті любити себе, це будувати своє життя, повне задоволення, окрім їжі. А ми чекаємо на ваші історії та питання за милом, що ви бачите зараз на екрані. Життя ще простіше не прощаємось.